Проверьте снаряжение и оружие. Транспорт готовится к вылету. Королевская битва. К вам приближается газ. Следуйте в безопасную зону. Запрос на разведку с воздуха! ППЛА входит в район операции. Внимание! У ППЛА топливо на исходе. Иду на базу на дозаправку. Газ приближается. Направляюсь туда. Оружие.
нужны крупнокалиберные боеприпасы. Обнаружен ящик снабжения. Заберите его. Мне бы оружие. Посылка с комплектом уже в пути. Контракт изменился. Обнаружена новая цель. Замечена посылка. Нашел броню. Руки прочь, это мое. Вижу движение. Вижу движение. Вижу движение. Цели обновлены. Выдвигайтесь дальше. Над нами враг. Снабжение найдено. Хорошо поработали. Посылка с комплектом уже в пути. Вижу движение. Здесь противогаз. На вас охотится команда противника. Не расслабляйтесь. Газ рядом с вами. Безопасная зона сместилась. Я в пути. За право вернуться на поле боя. Мне надо дождаться своей очереди, дружище. Бой начинается. Скоро твоя очередь. Готовься. Победишь здесь, вернешься на поле боя. Проиграешь — тебе конец.
Разберись с противником или захвати цель. Тебя тут здорово потрепали. Мы отправляем тебя домой. Еще не все пропало. Твоя команда может заплатить за твое освобождение. Нашел пистолет. Отмечаю посылку. Над нами вражеский БПЛА. Вижу движение! Здесь медстанция. Я под обстрелом! Внимание, газ! Найдена новая безопасная зона.
команда в безопасной зоне. Проследуйте в отмеченную зону и защищайте периметр. Здесь замечено снаряжение. Техника противника! Контракт выполнен. Разведданные найдены. Ваш союзник отправился в ГУЛАГ. Там он будет сражаться за право вернуться в бой. Газ рядом с вами. Безопасная зона сместилась. Над нами вражеский ППЛА. Союзник получил разрешение вернуться в бой. Вашему союзнику надрали задницу. Он отправляется обратно на базу. Остались только вы. Закончите дело. Над нами вражеский ППЛА. Приближается газ.
Да там СМПСИ! Безопасная зона сместилась. Над нами вражеский ППЛА. Посылка с комплектом уже в пути. Над нами вражеский ППЛА. Газ. Противник высаживается в районе операции. Над нами вражеский БПЛА. Но это только закалиться.